Мам, я не хочу еще одну. Что ты не хочешь, доча? Я не хочу еще одну. Это еще одну. Еще раз? Ну поцелуй Мишу. Как ты его поцеловала? Как ты Мишку поцеловала и Божью коровку? Как ты их целовала? Покажи мне. А ты возьми Божью коровку, поцелуй ее в носик. Где у нее носик? Где у Божьей коровки носик? Это кто, Миш? Это Мишка? Нет. Мишка кушает Божью коровку? Да. Не надо Мишку кушать Божью коровку, она хорошая. Давай мы лучше ее поцелуем. Да? Поцелуешь Божью коровку? Она такая мне. Мишка идет спать. Идет спать. А какую ты ему песенку споешь, чтобы он уснул? Колыбельную? Какую мы ему споем песенку? Спят усталые игрушки, книжки, одеяло и тушки ждут ребят. Даже сказка спать, чтобы ночью нам ты ей пожелай баю. В сказке можно покататься на и по радуге промчаться на коне со слоненком подружиться и поймать перо жар птицы, глазки закрывай. Нюшенька, что дальше? Баю.